Ой, кто вперед? Кто вперед? Кто вперед? Кутузов, иди сюда, мой жиробанчик. Кто жиробас такой жиробас? Кто такой жирненький? Кто такой жирный? Кто такой красивый? Тимур толстенький, ой, какой же... Грязь, конечно. Оттас. Веселей рабочий класс. А ты кто? Ой, господи ты! Моська лает на слона. Да? Кому ты здесь пищишь? М? Иди сюда. А ты? Господи! Откуда вас столько? Все собрались. Так, тут что у меня было? Калина. Что, Кутузов, в теплицу хочешь? Да подожди, я не приносила еще ничего. Этот вышел, тот зашел. Один серый, другой белый. Что-то нашел там поесть. Да? Кутузян, жиробес. Ай, сельдерей мой. Сельдерей. Так, я хотела здесь вот такую штуку показать. Отличная, замечательная штукенция. Надо подумать, где ее сейчас продемонстрировать. Вот здесь я вдоль огорода где-то. Ага, вот здесь. Недели 2 назад. Посрезала. Уйди! О. Я один раз видео делала, и ничего не получилось. Там тень была некрасивая, погода не такая. Вот. Как-то вот так получается граблями потом собрать. И все. Этот инструмент называется тяпка-бумеранг. И очень хорошо, между прочим, он работает на сухой почве. Где-то обыкновенно тяпкой не продолбишься. Заказала я ее на Озоне, и стоит она сущие копейки. Что-то там в пределах 300 рублей. Края у нее самозатачивающие, очень хорошо срезает траву и долго после этого не растет. Попробуйте. Сейчас еще немножко тут повожусь и пойду сделаю себе лекарство от кашля. Вспомнила старый бабушкин рецепт, который очень-очень действенный. Иди ты! Что ты хочешь мне тут еще сказать? Вау. Что, мой красавчик? А? Семен Семенович. Вообще на руках не сидит. Так. Огуречики последние.
Надо убирать уже. Уже будет сейчас прохладно. Наверное. Да, пусть болтыхается, он тля их заела. Уже, конечно, не по погоде. Так. Эксперимент. Это лежанка для животных. И здесь по очереди спят кошки, собаки. Что ты хочешь? Ты огурца будешь, на? А? Кто сказал, какие кошки боятся огурцов? А? Наши коты ничего не боятся. Ох ты! Ох ты! Ох ты, какой жирненький, жирненький, жирненький. Массаж. Массаж кутуза. Полное запустение. Лук зеленый повылазил. Щавель. Что почищено, что нет. Но в основном все повырастало опять. Вот. Помидоры зеленые валяются. Если бы немножко раньше, они бы выросли. Позеленели бы, покраснели вовремя. А это вот сожрали гусеницы, все. И тут же выросли новые новые листья, новые ветки. Надо все равно будет обрезать это дерево. Перец корявенький. А? Так, выбросить. Кедрени фени. Сейчас пойду лекарства пить. А этот еще цветет и растет. Потихоньку мы его рвем. В карман сейчас положу. Хотел сказать, отцвела уж давно хризантема в саду. Вот, вишня. Вишня. Ой. Лишь бы так и было. Все тихо, спокойно. А чтобы еще лучше, чтобы везде было тихо, спокойно. Чтобы все жили в мире, в согласии, в достатке. Ой. Будем живы, не помрем. О, роза. О. Чуть ты зацвела-то. Убирать, начать и закончить. Мама спрашивала, где наши дубки. Вот они, дубки наши. Хмель надо убирать. Черешню обрезать. Дел непочатый край. Хмель этот везде полез. Это вот это. Это мелисса. Кошаки эти собаки вечно все тащат, весь мусор.
Ой, а Кутузов прямо круглый. Круглый, а еще не зима. Да, одноглазенький мой. Кутузов. Получил по дороге, да? Как вы поняли, у меня в этом видео и живой звук, и озвучка. И что хочу я вам сказать. Видите, какой у нас облезлый такой дом. Представьте себе, в следующем году нам должны сделать капремонт. Все вы на капремонт сдаете? Вот нам пообещали, уже приезжали, посмотрели. И как оно, что будет в 23-м году, обязательно я для всех покажу. Потому что лично я не знаю ни одного объекта, вот лично я не знаю, где сделало государство капитальный ремонт, за который мы платим уже много-много-много лет. Ну а если у вас есть положительный опыт в этом вопросе, поделитесь, нам всем будет очень интересно. Ну а теперь мой знаменитый рецепт лекарства от кашля от моей бабушки. Возьмите красный лук, конечно же его почистите, мелко порежьте, положите в мисочку, добавьте ложку меда столовую, ну это среднего размера где-то луковица, и хорошенько-хорошенько перемешайте. Если мед у вас жесткий, ну засахарился, как у меня, например, да, у меня мед рапсовый. Это, в принципе, не играет большого значения. Так вот, если он у вас такой засахаренный, можете даже толкушкой придавить его или рукой помешать, если вам так будет удобно. Через несколько минут лук начнет выделять прям водичку, жидкую-жидкую водичку. И вот эту как раз-то водичку и надо пить как лекарство. Можно давать даже маленьким детям. Поверьте, совсем не жгучая, не пекучая получается жидкость эта. Она на вкус сладкая-присладкая, как мед, а вонючая, как лук. И очень действенная. Ведь взрослым людям можно по столовой ложке 3 раза в день. Я, например, по чайной ложке пила каждые 3 часа, и к вечеру мне стало сейчас гораздо лучше. Слышали, как я на огороде кашляла? На лечение уходит всего 2 дня. Вот я сегодня попью и завтра попью. И все пройдет. Стопроцентный результат. Деткам тоже можно давать по несколько капель, только с учетом, если у ребенка нет аллергии на мед. Будьте внимательны. Жду ваших комментариев по поводу ваших огородов, ваших народных рецептов от простуды и по поводу капремонта. Давайте подискутируем на эту тему. Всего вам пока-пока.